Готовлю смесь для себя от кашля. Бронхит, вы знаете, проходит очень медленно, поэтому лекарства употреблять не хочется. А делаю натуральные. Натерла луковицу на терке. Делаю это прям на марлечку. Хорошо это ручечками отцеживаю. Все очень легко, быстро, по-простому. По-простому. Так, все. Выливаю чашечку. Луковый сок. Уже аж в глаза зашел. И добавляю туда. И добавляю мед. Для того, чтобы мед хорошо взять с банки, я всегда ложку нагреваю в горячей воде. Меда беру такое же количество, как и сока лука. Ну, может, немножко меньше. Постепенно все это размешиваю. Оставляю на полчаса, на час, чтобы оно отстоялось. Еще добавлю меда. Сейчас немножко размешаю и опять добавлю меда. И потом в течение дня его надо выпить по столовой ложке. Очень хорошо такое средство смягчающее. Кашель делается менее сухим. Ну и быстрее проходит. Единственное, что надо, чтобы кто-то это сделал и заставил. Принимать такое лекарство необходимо по 1 столовой ложке 3 раза на день за полчаса до еды. Детям можно эту норму уменьшить к десертной или чайной ложке. Все, лечитесь и будьте здоровы. Вполне нормальная.